загородном лагере «Костер» работает техника. Собранный смет вывозится в прицепах трактором. Общими усилиями работников городского хозяйства и учениками старших классов в кучу собраны опиленные ветки. Мы, в общем-то, носили ветки и складывали вот в общую там кучу, которая, наверное, сожгется или отвезется куда-нибудь. Тяжело было? Да нет, не очень. Сколько по времени работаешь? Уже около, наверное, часа, да? Около часа где-то. Мы убирались. Вот. Что убираешь? Палки относим, сучки, вот в кучку. Что говорят, то делаем. Тяжело? Да нет. Не тяжело, а даже полезно. За работами пристально следят взрослые. Директор лагеря Марина Кошелева признается, что субботники в загородном лагере уже традиция. Сегодня на территории лагеря «Костер» происходит субботник. Такие субботники стали доброй традицией. Первый субботник открыла на нашей территории «Зеленая Россия» и представители, естественно, «Зеленой России». Собственно говоря, зеленые субботники у нас продолжаются и на данный момент. У нас работает где-то порядка 50 человек на территории. Мы граблим листву, делаем потихонечку санитарную обрезку деревьев и, естественно, собираем это в небольшие кучи для того, чтобы потом приехал сучкогрыз, и он переработал все вот это вот в опилочке, которую мы будем использовать для подсыпки уже посаженных ранее саженцев и цветов, которые планируем посадить в пятницу. Кстати, приглашаю всех неравнодушных горожан к 10 часам утра к администрации для того, чтобы собрать команду и выехать на посадку цветков в лагере «Костер». Будете гордиться тем, что высадили сами свои цветы. Завтра в 10 часов сбор у здания администрации города. В этом году в лагере проводится конкурс. Самый лучший проект эко-скульптуры установят в центре костра. Подробности конкурса можно найти в соцсети «Контакт» в группе «Зеленая весна-2015». Начиная с субботника мы дали старт акции. Акция называется «Экологическая эко-скульптура». Это как раз скульптура для лагеря «Костер», для детишек, которая будет воплощена в жизнь. Это любая ваша интересная идея по благоустройству нашей территории. Это скульптура, это может быть какое-то деревянное сооружение, это может быть какая-то полуспортивная площадка для детишек, раскрашенная интересным способом. Это может быть, вот как у нас есть кот на дубе том, есть у нас охранник импровизированный на территории. Вот, собственно говоря, какое-то место может занять и ваша творческая задумка в виде эко-скульптуры. Может быть, из пластиковых бутылок что-то соорудить. В любом случае, любая задумка, которая выиграет данный проект, она будет воплощена в жизнь нашими силами, вашими силами и, естественно, займет почетное место в лагере для того, чтобы радовать горожан, детишек и всех посетителей. Юлия Андреева, Игорь Шмырев, Котовские новости.